я решила, что для спины, когда у меня начался радикулит, мне физиотерапевт прописал самое Алмаг-2. И после магнитотерапии у меня был приступ аритмии. Сначала приступами, а потом у меня постоянной стала аритмия сердечная. А какую продукцию вы нашу вот на данный момент принимали? Вот от аритмии, я думаю так, что мне помогло Артепал. Артепал, там находится и боярышник, и пустырник. Короче говоря, и ишемическая болезнь сердца у меня. А сколько вы курсов пропили Артепала? Артепал я вот взяла уже на 4-й курс, 4. Вы знаете, не поможет в 80 лет, не поможет 3-4 упаковки. Нужно спокойно решать для себя, что вам нужно, выздороветь или сделать галочку, что вы прошли какое-то лечение. Годы наши уже довольно-таки. До приема Артепала как вы себя чувствовали? У меня беспокоила аритмия. Я ночью просыпалась от того, что приступы... А после приема? А после приема у меня урежается пульс. Но я, правда, дигоксин еще принимаю. Я лежала в кардиологии, мне это было подобрано лечение, и я вот вашу продукцию принимаю дополнительно к основному лечению. Я принимаю... Хорошо, Тамара Николаевна, вот вы мне еще... От ишемической болезни сердца мне помогло. У меня меньше стало. Потом мне сделали электрокардиограмму, у меня аритмия постоянно уменьшилась. Смотрите, вы еще говорили, еще какую-то продукцию нашу принимали. Что вы принимали еще? Живицу. Ага, хорошо, живицу, золотую живицу. Золотую живицу. Дело в том, что хвойные, масла хвойных деревьев, лиственницы, кедра, это очень-очень надежная и очень хорошая продукция. Это я заметила потому, что у меня улучшилось дыхание, одышка прошла, и мокрота очень легко стала отходить, учитывая, что у меня хроническое воспаление легких. Нет, бронхит хронический. Я в санатории 2 раза была в Крыму. Откашляла, но до конца оказалось, до конца так и у меня не получилось очищение. И когда я пропила целый курс золотой живицы, 4 упаковки, я почувствовала, у меня стало мокрота отходить утром, вечером, и очень легко, то есть размягчение прошло. И поэтому я вот взяла уже на 3-й курс и еще и на 4-й. Золотую живицу. Особенно хорошо, там масла эти действуют. Масло кедровое, масло лиственницы, масло прополисное, это очень ценно, это как антибиотик, масло прополиса действует. Тамара Николаевна, скажите, пожалуйста, а вот до приема золотой живицы, как вы себя чувствовали? Вы знаете, просто я утром всегда откашлялась, потому что у меня накапливалась мокрота, но она так не отходила. А сейчас простым вот таким легким движением у меня отходит, очищается бронхи. И трахея тоже. Я перенесла 2-3 раза ковид. Представляете, я считаю, что благодаря тому, что у меня была ваша эта продукция, она у меня улучшила общее состояние. И мое сердечко, лекарство, которое я не убирала, а сочетала правильно одно с другим, просто это улучшает общее состояние. Тамара Николаевна, а вот масло живицы вы еще говорили, вам для желудочно-кишечного тракта помогло. Да. Расскажите, пожалуйста, подробно, что вас беспокоило в желудочно-кишечном тракте и как поменялось после приема нашей продукции «Золотая живица»? Нормализовалась деятельность желудочно-кишечного тракта. Регулярно абсолютно происходит очищение кишечника. Даже после ковида у меня было явное ухудшение моих этих самых кишечных
сосудов и склонность даже появилась к геморрою. И благодаря этой живице золотой, она действительно в полном смысле 100% золотая, потому что улучшилась работа кишечника и опорожнение происходит очень регулярно, нормально, без усилий. И геморроидальные узлы все испарились. А до приема золотой живицы у вас были проблемы? Вы слабительным пользовались? Нет, я слабительным никогда не пользовалась. Я пользовалась курагой, я пользовалась черносливом. Но это только временное давало, скорее всего, да? Но, а вот живица, она общее состояние улучшила, желудочно-кишечного А вы в больницу, в тракта. поликлинику обращались по поводу вот запора, да? Вот так будем Нет, говорить? нет, я сама медик, я сама в этом понимаю все. А чем вам понравилась еще золотая живица? Вы знаете, золотая живица, она очень мягко действует. Никаких проблем вот во время приема этого золотого поистине лекарства у меня не появлялось. Вот просто вот это было мое. Знаете, ведь лекарство это яд, и только доза и делает его лекарством. Но при этом нужно всегда помнить о субъективных ощущениях. Возраст. Возраст А у уже. вас еще такой вопрос получается, Тамара Николаевна. Вам было приятно употреблять золотую живицу вовнутрь? Никаких проблем абсолютно не было. Но единственное, я субъективно скажу, что я делаю, поскольку я очень люблю и отдаю предпочтение еще и льняному маслу, сюда льняное масло входит, оно первым стоит в составе, да. Я всегда, как это положено, масло принимать, нужно его сначала поиграть им как следует, чтобы было как вода. Взболтать. Да, да, всасывать, но не глотая, пока оно не превратится в консистенцию с водой, легким таким. И я еще дополнительно принимаю полглоточка льняного масла. Я даже принесла с собой. Хорошо, Тамара Николаевна, ну в целом вы довольны, получается, результатами масла? Я довольна тем, что без, знаете, антибиотиков, без очень серьезных лекарств, которые могли бы дать какие-то определенные проблемы, я этого избежала. Слава Богу. То есть даже без какого-то химического... Антибиотики, вот я антибиотики не принимала. То есть без хирургического вмешательства вы наладили работу своего желудочно-кишечного тракта, верно? Да, да. Я даже к врачу не обращалась. Но поскольку я сама медик, понимаете, я МДУ закончила. Хорошо. Ага. Что, будете нашу продукцию рекомендовать, Тамара Николаевна? Я не просто буду, я когда прихожу, и если рядом со мной люди задают какие-то вопросы, лекарства. То есть компания Здравомед, продукции компании Здравомед, вы довольны? Да, довольна, и особенно благодарность большая за то, что регулярно мне звонит почтальон и говорит: откройте, пришел вестник здоровья. И я всегда этот вестник Не вестник здоровья, а про здоровье. Но он по-разному назывался. Понятно, Тамара Николаевна, какие пожелания для нас и нашей компании? Процветание. Элементарно, чтобы регулярно приезжали. И особенно полезны таежные наши российские препараты. И вы на правильном пути. Я считаю, что это как китайская древняя медицина. У них свои традиции, а у нас сибирские, и оттуда идут все корни. Вот ваши... Все хорошо. Спасибо вам большое.